Це куда? Вот это то, Так. чего що делаю. Стирсия. С тырсия, да? Нет, ну тирси воно на несе пусть. Вон дрова, которыми я заплю. Я я вас Александр. Андрей. А, Андрей Александрович. Нет, просто Андрей. Просто Андрей. Да. А, значит, дивіться, я, например, дома у себя топлю, у котел пилетный. Я топлю. Да. То у <с> воняет хуже, чем вот целый брикеты, потому что там на этом самом. То есть, если вернуться на Нет, ну, я скажу, мне пишут, что да, вот, тут такие задивленности, людей там и здоровье поганое потом от него, не, ну, голова не влияет, болит. я что, я ну я, шо, я, ж, ну, я не, порядочный да. депутат, я должен там ну, дальше его продвинуть, мать, правильно? Смотрите, здесь выход такой самый, как у людей в печках. Да, ну, то я, то есть, я бачу, да. да. Здесь, и тем вот более трава, Ирса, вот тырса. Да. Она сама по себе обычным способом склеивается, Вот это дерево, в нем есть лигнин, определенном давлении, которое делает пресс, он выделяется и оно себя скрепляет. Все. Никакой химии, никакого клея. Чтобы где-то что-то ну, на, на там, что на легкие влияло люди. Ну, это не, и... не, а, ну, пытать ма, ма. Это санстанции, в принципе. Санстанция, там, наверное, подивится нормы законодательства. Она про... сейчас все... Про, про, это, это каждый может прочитать в интернете, что такое линия пеникея, вот эти вот пеникеевские... А Они что-то не процесс, расскажите, пожалуйста. Вот. Так, Подается вот сюда. Уж... Туда, сюда. Вы не вот. Калибратор. Калибратор не да. Она с калибратора а поступает в сушильный аппарат. А что она в этом калибраторе Ну крупная часть у меня вот попадает. А. А мелкая поступает дальше. Так, а эту дырцу, которая ты, я ее просто спальню. Которая не подходит. Потому что крупная часть может не пройти, не пройти по линии. С калибратора она идет куда? Она подсыпает Так. Она поступает он Здесь она идет, свечи, идет теплый воздух, так. и она по этим трубам в теплом воздухе подсыхает, потому что зимой она мокрая. Она здесь подсыхает и поступает в пресс. Uh -huh. Пресс ее, как обычная мясорубка, вот так вот Заглевать, на выходе и у меня получается вот такой вот Все, это весь процесс Вот вентиляция А, вот вентиляция вот, А Нет, ну, нож Ну, это надо включить, на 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 линию, конечно, люди Прогревать Нужно Вот шифер они не ниже метр восемьдесят. Ну я был у людей. Нет, у людей был, нет, у возможно, нет, ну, вы, как вы как когда, вы, да, когда вы будете узнавать исследовать документы, вы, вы увидите, что а по, э, по моему еще должно быть не, не, ниже 7 метров от конька крыши. Нет. Не, не, от конька крыши не метр восемь. Минимум не ниже 7 метров от земли. А мы здесь находимся на втором этаже. То есть люди, которые с этой стороны, будут на а второй этаж. Нужно, а вот, да. Там есть. То есть я нахожусь уже выше крыши людей здесь. И плюс еще здесь моя крыша. У меня здесь трубы, получается вот такой вот верх. филетом. А, таким самым сырьем побольше. запах точно такой сам. То есть, я для себя лично поняла. Ну, я не <тан> да, Ну, то есть, я я так понимаю, на любого соседа. Не, ну люди же а коллективно. вам вот сейчас написали. обратились они как? -то. И не сейчас это на запах, ну, чтобы мы просто не, понимали. Ну, Потому что мы сейчас же все увидим. Да. Ну, здесь запаха <кх> нет. Производство Производство не ведется. Ну, то есть мы, получается, пишем, как бы именно данные факты, да, в да, жалобе да. не подтвердились. Ну, то есть они сейчас жалуются или это зимой? Не, ну не ну, зимой. Я ж потом, мне соседи сказали, что 27а. Угу. Вот, Например, да, я відправив на 27А. прийшов сказать, що там гаражі, там нічого нема. Короче, завернули. А потом мені люди кажуть, що не 27А, а 28 В. Я вже переробив на 28В, но ну, це ж время, розумієте. Ну то все. Ну, в принципі, тут нічого такого. Ну, вы сами попробуем. Мазут не палят. Да, ну, ні, звісно, Я топлю чистом. Так опять же, все что это. ми же управляем именно в. Да, узнать, да, да, ну я бачу, да. То есть, да, как там было, мы же, мы же все вместе будем подписывать эту угу. Поэтому, просто, Ну, то, я, то, я то, понял, да. ну да. я так понимаю, мы должны написать о том, что на сегодняшний день здесь все нормально, все хорошо. Да, Для даже... того, чтобы запустить эту линию, эта линия в дальнейшем работала зима вы планируете дальше работать? Ну, естественно. То есть Для мы сам... должны написать о том, что должен, согласно, но если это по поводу экологии, согласно экологическим норм, ну, должен устранить недостатки и предоставить для того, что Он не устранил недостатки, начнем с того, что он утверждает, он вообще для себя это делает. Он для делает для себя, но, все равно он делает, документ, же, это же, значит, рядом находятся дома. Что, что вопрос не в этом, вопрос в другом, Что если мы говорим о том, что полтора метра труба, а если это нам даст экология, вернее не нам, а вам даст экология заключение, что надо это, чтобы было полтора метра, Значит, вот эта бумага полтора метра, это даже жителям показывают, полтора метра она есть, все нормально, вопросов нет. Если там надо не полтора, а десять метров, значит, Проблема. установите десять да, да, метров, да, вопросов по нет. То есть все равно, мы сегодня, мы говорим, пожар потушили, вопросов нет, и представитель, депутат, и люди увидели, что мы пришли, составили акт, написали, что это все хорошо, но вы будете запускаться через полгода, там, через три месяца через, обратно, через, дальше, она же должна работать, вопросов тут нет, хотя... Если уже закопаться, то глубоко, то это ни, ни к чему. То есть на сегодняшний день для того, чтобы люди не беспокоились и эту волну не пускали, то есть надо будет, я так понимаю, это экологическое заключение. Экологическое заключение, это надо будет написать. Там, у нас служба есть в первом Роге, не служба в Днепропетровске. Задать вопрос, на каком официально напишите письмо, официально получите ответ, устраните это, предоставьте депутату, то есть народу. И, я так понимаю, уже вопросов не будет. Если даже дым есть, то он может быть. Это дым на определенном... Разные, да, Ко я... мне приходили тоже на предприятие. У меня был и шел определенный дым, когда у меня там было Это вот лет шесть назад. Приехали экология, сказала, проблема есть. Ну, согласно экологических норм, вопросов нет. То есть это не вопрос будет вам написать это письмо, получить на него ответ. и Потом мало пускай лежит здесь, и вопрос для людей будет закрыт. Я думаю, это наверное, так. А на сегодняшний день... Наверное, написали, потому что процесс не работает. Да, есть, но призупинено. Находится да. там в стадии чего там да. до укомплектовки. Готовятся документы. И... Как Хорошо, я понял. Я до Зайдумать. того, как буду запускаться, в принципе, у меня времени немного. Я начну все равно, опять же, если я работаю с холодом, то есть, да, это мне нужно будет. Я вот а, по, закону выставлю вид, того... трубу, так, как нужно. Может, она у меня уже и по закону. Да, да, ну я не знаю, даже вы получите отношение. Да. Ну, насколько я знаю, это да, так, ну, я еще раз уточню, точно Что у вас просто была бумажечка да, с печатью. Да, да. С моей стороны да, проблем я не я нет, я же говорю, если бы ко мне обратился народ и сказал, что вот так. Да, ну, народ обо время меня пошел бороться. И, и сегодня, и все, понимаете, что такое люди? Сегодня люди да, обозленные, сегодня люди да. голодные, война происходит, Вопросы куча. Так, так. так что тут где-то что-то жили без дыма, тут появился дым уже. Тем более тут уже такая какая-то причина появилась для того, чтобы покричать. Не вы, другие. Ну я же тоже скажу, я больше видео время, Когда ветер оттуда, например, оттуда. Тогда и, и давление. То да? есть дым садится четко. Вышел с трубы и сел. А, вот здесь Нет, понимаете, везде. есть случаи, изучается. Есть роза ветров, есть положение над уровнем моря. Есть. Это все эти вопросы надо посмотреть. Правильно. Если оно ложится, значит надо выше поднять трубу но вот они живут, но будет проходить. я, я живу на но мне как не сильно но Вот ну, он вот уходит сюда. Ну вот так вы да, вот смотрите, да, да, я дома туплю билет, там вот хотел, так понял, И у нас тоже соседи приходили у нас, сказали, ну что пахнет. Я говорю, ну у нас труба стоит, норма стоит, то есть высокая

Сейчас это... я так понимаю, это... договор аренды должен быть. Ну, у нас ну, нет договора аренды. Нет, не, э, документация нас... на Трушевского есть полностью. Есть и здание, да. да. И не и... Трушевский? Нет, я его друг. Ну, а где написано, что вы его друг? Вы... Ну, я понимаю, это ваши там личные. Но ну, мне нужен документ, например. Чтобы я написала, что такой-то предприниматель находится согласно там, Мы, как бы, договора аренды друзья, и мы никакой долговой аренды с ним не заключаем, потому что ну, он нам как бы не нужен. Он, мне, у него стоит помещение пустое. Я к нему обратился, можно? Ну так, конечно. Но аренда там сплачивается Давайте, а давайте, а давайте а ему правильно. Если документов у него нет, и я так понимаю, что они на сегодняшний день, это производство у них идет, процесс наладки, значит, тогда, если не он, тогда этот Рушевский должен предоставить документы о том, что на сегодняшний день идется и ведется э, наладка оборудования пока он не запущена реализации это нету, мы же не видим что реализация никто и не покупал эти брикеты то есть видно, что для нас а деятельность кого собственно. ведется здесь велась деятельность кого трушевский получается трушевский если у вас нет документов с трушевским договором официально нет он нам не нужен был абсолютно. значит это получается его работника Дружеский, ну получается хозяином так, ну, у Трушевского же нет претензий до человеку. Ну, да. Вопрос не про что, Трушевского. Вопрос, мы можем говорить я как депутат, вы как представитель да. земли, как да, депутат да. сельсовета, да. а человек он представитель государственных органов. И там совсем другой вопрос запрос. Если где-то чуть-чуть неправильно мы сейчас напишем, то будет проблема у всех. Тот же Трушевский потом скажет, я, допустим, никакую деятельность не веду. Ну, мы же тоже сейчас, я, тоже но, не... что же сейчас? Нет, ну то, что он скажет, он, естественно, пустых людей, то... Ну... Он бы просто так тут не стоял. Ну что, мы же что не знаем этого тоже. Значит, то эта ситуация может быть только такой, эта ситуация может быть правильно рассмотрена в ваших службах, если мы напишем, что это Трушевский, я так понимаю. Здание Трушевского, здание документы Трушевского, оборудование, его. Оборудование не введено в эксплуатацию, то есть при вводе в эксплуатацию уже должны быть документы разрешительные. Пока оборудование не введено в эксплуатацию, идет испытание на лавках, ну, таким образом. Тем более вы сами, я так понимаю, эту установку установили. То есть это вообще проект должен даже быть. Установку, установку, я больше. установку, то есть я когда купил линию, приехали uh -huh. наладчики и это все у меня установили. Вот, то есть они установили даже мне по проекту. Это тоже должен быть в а а вот вот попасть, я, Не, ну я, подождите, я ж, например, думала... Вы я думала, вы не сравниваете став... дом с производством... Не, с мы, я думала, ставьте, вы дома тоже ставите, что вы должны согласно проекту ставить. То есть вы поставили, ее у вас... Нет, мы, мы и Милана, и Милана, и это это не согласовывались. А КЦИ сам? хотел, я узнавала, сказал, и нет. Еще а? не пришли те службы, которые... Ну, должны. возможно. У нас все, у нас даже... У меня у брата жены, Пришла газовая служба, отрезала его газ, потому что в проекте, когда он делал, был написан косе весна, допустим, а, но а да. у него стоит очень. Да. Это не говорит о том, что даже где вентиляция или как-то это. Они четко правильно. То есть там есть изменения по проекту, даже изменения проекта в этом помещении. Дырку сделали, вентиляцию сделали, все, не имеете права туда. Но законы разрешают при наладке проектирования готовится проекты, делают, будет запускаться, работать официально, в таком случае у них оно появится. На сегодняшний день подтверждение тому это реализация. Реализация происходит через предприятие. Проблема не происходит, значит, проблем попадает. Я думаю, это так. Ну а пока ведется проектирование у нас на начало работы. Должен быть. На начало работы это какое-то письмо, в том, что вы должны обратиться и получить разрешение на начало работы. Это сейчас мы проектов. вообще должны какие-то документы увидеть, потому что ну, сейчас это все слова, ведется проектирование. Где написано, что ведется, где запрос, ну, там, куда какие-либо службы даны. Но ну, это сейчас как бы разговор. Мы для того, чтобы это написали в жалобе, мы должны вот каждое свое слово подтвердить каким-либо документом. Ну, есть сейчас какие-то бумаги? Ну, какие именно нужны? Хотя бы на линию ли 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 есть, по -пороче? По -пороче? Ну, если есть на линию паспорт, значит в, там предусматриваются нормативы, по которым ГОСТ и СНИПы, на которые они сняваются. На, на, на каждой линии у меня есть, на все есть каждый паспорт. Ну, какие-то документы нужно все-таки предоставить. Есть ли какие-то документы, есть. чтобы это описать, я так понимаю, ну, документы я на Документы на линии у меня в машине можно достать. Вот. Ну, паспорт Серых есть. Полный. В паспорте есть схема установки, я, что понимаю, это все равно это заводская установка. Если есть ну, не заводская, полузаводская, но все равно не согласно проекта ВОСТов, СНИПов, они а нет, все равно все равно что там Значит, давайте мы так, а какие документов нет, мы напишем, обязуйтесь предоставить там в течение сколько там, недели, Хорошо. две недели. Ну, таким. Угу. А также, что также ваше руководство. Мы можем там ля-ля-ля-ля, а -ля -ля, человек приехал. Ей просто вопрос, надо, надо правильно все указать, у на нас инстанция. В любом случае. Нет, нет нам правильно надо, надо жителям, вот стоит же представник, который пишет, ну, так участвует, и он его, да. будет, э, в случае мы что-то не так написали, вы же будете это все говорить, правильно? Ну, Потом да, до вас обещали. Ну, я так понимаю, еще и депутат, да. правильно? Угу. Но ну, если депутат это официальное лицо, то государственное лицо, значит он должен... Свою службу, свою ответственность выполняет на самом деле. Давайте как-то тогда, если вы не возражаете какие-то документы, что у вас есть, подумайте, какие документы, посоветуйтесь, пока вы идете да, в машину я с Трушевским. Я ну, вы поговорите с Трушевским, что он может дать, потому что мы сейчас говорим, здесь должен участвовать и Трушевский. Да, он сейчас я в не его нету, он я будет через две недели, я понимаю. Правильно. Но все равно вы с ним поговорите, что он может предоставить, потому что тут ссылка или ваше неправомерное действие или это действие Трушевского правомерное, тогда он должен сказать, что это он дело. И должен тогда за это какую-то ответственность нести. Но я так понимаю, что здесь уголовной ответственности нет, проблем нет, просто надо это все узаконить и сделать это все правильно. Потому что хоть и сегодняшний день в стране нашем не очень хороший порядок, но мы все равно должны стремиться делать это все четко правильно, правильно. Делать что-то хочет и будет непонятно, что происходит. Критиковав президента, мы должны сами начать работать хорошо. Когда... Ну все, тогда, я думаю, мы что это чужое помещение, чтобы никаких претензий нам не было, чтобы мы что мы что-то взяли, повредили, давайте нам ну, ответите у нас какое-то помещение, где-то есть, если, если это возможно. Чтобы не замерзло холодно. Там потом нет, тенг, а там готов-то нет, делать. Так, да, я правда? да? Правильно, теперь как